Черноспинка, жена самца. Все дома, потому что у нас ветер очень большой. Наступают холода, осень, зима. Поэтому вот они все дома. Они плохо летают, когда ветер. И вот эта черноспинка, черненький, сорока. Вместе с ними летает. Так, а малой вот он, я думаю, да? Малой? Ты уже... А малой, что-то твоя ячейка занята. Вот кто-то сидит в его ячейке. Ну ладно. Надо еще делать. Вон сколько еще можно ячеек сделать. Вон сколько много. Раз, два, 4, 5, 6. Ну 9 точно можно сделать еще ячеек. Вон все дома, ветер огромный просто. У меня их где-то 13 или 14 уже. Забираю.